Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Ева, и вы как замечаете, мне купили наконец-то наушники нормальные, потому что все наушники моя собака сгрызла. Не, ну это вообще... Как можно сгрызть наушники? Тем более мои наушники, не эти, другие, которые моя собака сгрызла, эти наушники, они падали. Что мне говорить? Ладно, скажу. Они Они падали уже с 7-го этажа, и ни хера не было. А тут тебе бац, и собака сгрызла. Вообще. Ну ладно, сейчас. Ну, сегодняшняя тема будет о том, как я покажу свою собаку. И с названием видео вы уже поняли, да? Кстати, если вы слышите шорох, это моя собака. Но она не такая уж и большая. Сейчас я вам принесу ее. Вот, короче, сейчас я вам покажу ее. Ой, это, конечно же, мальчик. Но он такой резвый. Он такой: няша, стой, ты блин. Успокойся. Сейчас так сюда. Все, покажу его. Вот такой вот. Няша. Прикройся. Ладно, иди, блядь. Он, короче, у меня по столу выходит. Ты что там по столу выходишь, а? Иди сюда. Кума. Это Кума. Мою собаку зовут Кума. Кума. Я помню, вот какой-то вот мультфильм моя сестра смотрела. Там, короче, там собака такая пекучая, звали ее Кума. И вот я решила так свою собаку назвать. Это самая красивая в мире. На месте. Стой! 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 Уйди из ядья ада! Вот, короче, вот эта вот морда моя собака. Привет! Привет! Она меня бьет! Она это ужасно! Она все время меня царапает! Да было бы прикольно, если он действительно вот этот своей пасти говорил. Смотрите, реклама Orbit White. У меня самые красивые зубы в мире. Ладно, всем спасибо за просмотр, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, а также не забывайте писать свои комменты. И, короче, если ты моя подруга или мой друг, то обязательно я тебе напишу в личку или ВКонтакте, я тебе напишу свой адрес, и ты ко мне придешь. Хорошо? Мы с тобой подпишемся. Ну ладно, всем до скорых встреч и